Здравствуйте. Тема сегодняшнего актуального интервью – правовая защита детства. Многих интересуют вопросы, какие права есть у детей, какие права чаще всего нарушаются и требуют защиты, кто и в каком порядке обязан осуществлять помощь. На эти вопросы мы попросили ответить прокурора города Нерюнгри, старшего советника юстиции Андрея Орлова. Андрей Юрьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, какие права есть у детей и чем они закреплены? На международном и национальном уровне есть множество нормативных правовых актов, в которых закреплены права детей. Основным, естественно, является конвенция, которая о правах ребенка, утвержденная Генеральной Ассамблеей Организации Объединенных Наций в 1989 году и ратифицирована нашей страной в 1990 году. Согласно законодательству Российской Федерации, дети несовершеннолетние, не достигшие возраста 14 лет, так сказать, подпадает под категорию детей. Права ребенка в России урегулированы как Семейным кодексом, Конституцией Российской Федерации, в первую очередь, конечно же, Семейным кодексом, законами Российской Федерации о охране здоровья граждан, об основных гарантиях прав ребенка, об образовании, о дополнительных гарантиях защиты детей, сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, о социальной защите инвалидов, об опеке и попечительстве. Названными актами предусмотрены права детей, в том числе на защиту имущественных прав, на охрану жизни и здоровья, на образование, на оказание медицинской помощи, на жилье и другие права. Дети до 18 лет имеют право проживать с родителями. Каждый ребенок имеет право на общение со своими кровными родственниками, это бабушками, дедушками. И если один из родителей препятствует данному общению, то это, получается, он нарушает права несовершеннолетних. Родители обязаны в ходе воспитания уделять внимание моральному состоянию ребенка, формированию его нравственных ценностей, обеспечивать комфортные условия для его развития. Несовершеннолетние также имеют право на защиту от злоупотребления родителей и уважение человеческого достоинства. Что касается детей подросткового возраста, есть ли у них какие-то дополнительные права? Да, конечно, есть. По нашему законодательству несовершеннолетние с возраста с 14 до 18 лет вправе самостоятельно, без согласия родителей, усыновителей и попечителей, распоряжаться своим заработком, стипендиями, доходами, осуществлять свои права как автора произведения науки, литературы и искусства, также вносить вклады в кредитные и другие организации, совершать мелкие бытовые сделки, предусмотренные законом. То есть у него есть более широкий круг своих прав, которые может реализовать самостоятельно. А что вообще означает право защищать свои права и законные интересы у ребенка? Защита прав и законных интересов ребенка осуществляется родителями, либо лицами их замещающими, и в случаях, предусмотренных Семейным кодексом, это органом опеки и попечительства, прокурором или судом. Несовершеннолетний признан в соответствии с законом полностью дееспособны, до достижения совершеннолетия имеет право самостоятельно осуществлять свои права и обязанности, в том числе право на защиту. Ребенок имеет право на защиту от злоупотребления как со стороны родителей, так и со стороны других лиц. Про нарушение прав и законных интересов ребенка, в том числе при невыполнении или ненадлежащем выполнении родителями своих обязанностей по воспитанию, образованию, ребенок вправе самостоятельно обратиться за своей защитой в органы опеки и попечительства, а по достижении 14 лет также в суд. Кто обязан защищать права ребенка? Контроль за соблюдением прав ребенка, а также функции по защите его интересов возлагается, конечно же, на родителей. Если родители отсутствуют, либо по какой-либо причине лишены родительских прав, данная задача возлагается на опекунов, либо попечителей, а также в случае их отсутствия, либо их отстранения на администрацию детского учреждения или на органы опеки и попечительства. На указанных лиц также возлагается обязанность по защите детей от информации и пропаганды, которая может оказать негативное влияние на их психическое и нравственное развитие. За неисполнение родителями своих обязанностей по защите прав и законных интересов несовершеннолетних предусмотрена административная ответственность, а при наступлении более тяжких преступлений также и уголовная ответственность, предусмотрена Уголовным кодексом Российской Федерации. Кроме того, родители, ненадлежащим выполняющие свои обязанности, могут быть ограничены либо лишены своих родительских прав. А если мы говорим о государстве, от его имени кто защищает права ребенка? В данном случае к органам и учреждениям системы профилактики и правонарушений несовершеннолетних, уполномоченных защищать права детей, относится эта комиссия по делам несовершеннолетних, органы опеки и попечительства, органы управления образования, социальной защиты, органы по делам молодежи, здравоохранения, службы занятости, а также органы внутренних дел. Надзор за осуществлением деятельности данных органов осуществляет прокуратура.
Например, компетенция комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав относится, согласно статье 11 Закона об основах системы профилактики и безнадзорности правонарушений, к обязанностям комиссии отнесены. Например, в компетенцию комиссии по делам несовершеннолетних и защите их прав в семье относятся это осуществление мер по защите и восстановлению прав и законных интересов ребенка, выявлению и устранению причин и условий, способствующих их безнадзорности и беспризорности. Организация в случае необходимости контроля за условием воспитания, обучения, содержания несовершеннолетних детей, подготовка материалов, предоставляемых в суд по вопросам, связанным с защитой их прав. Также определение иска, лишения или ограничения в родительских правах. Это что касается компетенции комиссии по делам несовершеннолетних. А чем от комиссии по делам несовершеннолетних отличаются полномочия органов опеки? Защита прав ребенка, особенно того, кто утратил родительское попечение, входит в сферу деятельности органов опеки и попечительства. Именно эти органы, в соответствии с законом, уполномочены на выполнение защитных функций, которые осуществляются по-разному в зависимости от конкретной ситуации. Так, в соответствии со статьей 121 Семейного кодекса Российской Федерации, органы опеки и попечительства выявляют детей, оставшихся без попечения родителей, ведут учет таких детей, исходя из конкретных обстоятельств утраты попечения родителей, избирает форму их устройства, а также осуществляет последующий контроль за условия их содержания, воспитанием и обучением. Помимо этого, орган опеки и попечительства также предъявляет иски о лишении родительских правах, ограничении в родительских правах, выступает в роли ответчика по делам о восстановлении в родительских правах, отмене ограничений в родительских правах, дает заключение по делам, связанным с установлением усыновления, либо отменой усыновления, а также и выполняет другие полномочия в соответствии со статьей 79 Семейного кодекса, такие как участвует в исполнении решений судам по делам, связанным с воспитанием детей. Защита прав ребенка часто осуществляется в судебном порядке. Касается это случаев нарушения его прав в семье, если возникает спор о воспитании ребенка. А какова роль прокуратуры в вопросе правовой защиты детства? Как я сказал, органы прокуратуры осуществляют надзор за деятельностью всех иных органов системы профилактики, а также непосредственно осуществляют надзор за соблюдением прав несовершеннолетних и молодежи. У прокурора есть какие-то возможности по защите прав детей? Ну, конечно же. Прокурор наделен широкими полномочиями в соответствии с законом. Это вот как предъявлять предостережения, как мы говорим, акты прокурорского реагирования. То есть объявляем предостережение недопустимости нарушения прав ребенка, опротестовываем нормативно-правовые акты, которые, так сказать, административных органов, которые нарушают права детей и не соответствуют требованиям закона. Вносим представление, если мы усматриваем нарушение закона, вносим в контролирующий орган должностному лицу представление об устранении нарушений федерального законодательства, а также определяем в интересах ребенка исковые заявления в суд, где восстанавливаем права детей. А что показывает практика? Какие права детей чаще всего нарушаются и какие меры принимаются по их защите? Ну, если говорить конкретно по практике, то в 2021 году, да и в текущем году нами фиксируются нарушения прав, в основном жилищных прав ребенка, детей несовершеннолетних, да. Так, в 2021 году нами предъявлены исковые заявления в интересах несовершеннолетних о возложении обязанности выделить их доли в общей собственности, в общей долевой праве собственности. Это связано фактически с тем, что родители, используя материнский капитал, приобретают жилые помещения, но при этом при регистрации права собственности не учитывают права детей. Поэтому в целях защиты их прав жилищных мы выступаем в их защиту с исковым заявлением и в судебном порядке, так сказать, регистрируем, просим суд восстановить их права и зарегистрировать доли в этом приобретенном жилом помещении. Но часто такие случаи вообще у нас в районе? Ну, не часто, но вот в 2021 году 2 таких случая нами зарегистрированы, фиксировались. Ну, на постоянной основе проверки, естественно, данные меры носят роль такой профилактического характера, то есть на этих нарушений становится с каждым разом все меньше и меньше. То есть родители понимают, что необходимо сразу же при покупке, при использовании средств материнского капитала, так сказать, права детей восстанавливать. Роль данной меры, так сказать, большое значение имеет. Кроме того, нами в 2021 году 17 исковых заявлений подано в защиту прав детей из категории детей-сирот, детей, оставшихся без попечения родителей, о предоставлении им жилых помещений. Данные исковые заявления судом рассмотрены, удовлетворены, детям представлены жилые помещения. Указанная работа нами продолжается и в текущем тоже году. Также, помимо этого, мы проводим проверки на постоянной основе, проводим проверки деятельности судебных приставов исполнительной по принудительному взысканию элементов
и неустойки по ним, где выявляем также нарушения, принимаем меры, направленные на своевременное, так сказать, взыскание алиментов, потому что у нас фиксируем множество нарушений, связанных с неуплатой алиментов со стороны, так сказать, родителей, которые были лишены родительских прав, которые не платят, не выполняют свои предусмотренные законом обязанности по оплате алиментов на содержание детей. Поэтому и органы судебные, и органы службы судебных приставов, и мы проводим такие проверки, возбуждаются даже уголовные дела, но где-то, не ошибусь, если в месяц у нас таких дел уходит около 3-4 уголовных дел только по привлечению родителей к уголовной ответственности. Если злостные нарушители, к ним применяются меры, в том числе по лишению их свободы, так сказать, и они отбывают наказание в местах не столь отдаленных. Кроме того, проводим проверки в дошкольных и школьных образовательных учреждениях, в учреждениях с круглосуточным пребыванием детей несовершеннолетних на предмет соответствия их условиям, безопасных условий проживания, питания, санитарно-эпидемиологического благополучия. Тоже в указанных органах выявляем нарушения, принимаем меры реагирования, то есть вносим представление, эти нарушения устраняются. А если требуют, так сказать, судебной защиты, предъявляем исковые заявления в суд. То есть используем широкий, так сказать, спектр своих возможностей для защиты прав несовершеннолетних. Ну, это все, что касается родителей, образовательных учреждений. Но очень часто мы слышим о роли общества. Вообще, может ли общество участвовать в защите прав детей? Ну, конечно же, общество в первую очередь должно участвовать в защите прав детей, потому что от общества зависит многое, так сказать, да? Как говорится, семья – это ячейка общества, и общество в долгу, не в долгу, так сказать, в ответственности. Да, и должностные лица, и организации, и просто граждане, у которым становится известный факт о нарушении прав детей, должны незамедлительно обращаться в органы внутренних дел, в органы системы профилактики, прокурору, в целях, так сказать, своевременного реагирования на эти нарушения и принятия своих мер по восстановлению этих, прав детей. Фактически также имеется уголовная ответственность по статье 293, это халатность Уголовного кодекса Российской Федерации, о ненадлежащем исполнении должностными лицами своих прямых обязанностей. То есть со своей стороны общество тоже, помимо органов системы профилактики и прокуратуры, тоже должно стоять, так сказать, на страже прав детей и своевременно, по крайней мере, своевременно сообщать нам о таких фактах нарушений, чтобы мы принимали меры. Андрей Юрьевич, спасибо за информацию. А мы напомним, что дети в силу своего возраста являются особо уязвимыми членами общества. Поэтому они требуют и заслуживают специальной защиты. На этом у нас все. До свидания. Берегите своих детей.